캐나다가 세계에서 꿀 통당 생산량이 제일 높습니다. 한 뭐 80kg 통당 이 정도 될 거예요. 70 몇 킬로, 80kg. Основали свою пасеку Иоланта и Тадеуш 한 Павлов, 통당. сыновьями Войтихом и Даниэлем, а также невесткой Магдаленой. Вот уже 18 лет они живут и работают в Канаде, а 10 лет назад они организовали свою пасеку, насчитывающую более 6 тысяч пчелиных семей. 자, 이거 Мы 벌통 находимся на 싣고 территории 오는 медовой 모습. фермы семьи Палов. Здесь в течение 7 месяцев пчеловодного сезона хозяева живут и работают. 이 벌을 많이 하는 나라는 통을 따로따로 하기보다는 파레트에다 올려놨다가 파레트채 지게차로 내려놨다. 또 갈 때도 그냥 파레트채 Профессиональная мастерская для откачки 싣고 меда, 가고 이렇게 합니다. хранилище для меда и пчеловодческого оборудования, столярная мастерская для производства ульев и рамок, помещение для зимовки пчел и транспортных средств. Мы направляемся вместе с хозяином к одной из пасек, 예, 요거는 이제 뭐 소비채 운반하는 거지 지금. 소비는 сбор 소개됐고. корпусов с медом проходит в начале июля. Семья Палов для 우리나라 работы 거보다 на 하나 더 пасеке 들어가네. использует 2 грузовых автомобиля. На каждом из них помещается около 450 корпусов. Ежедневно 4 пчеловода выполняют работу на 자, 80 요게 пасеках. 꿀 Медосбор заключается в 뜨기 снятии 위해서 4 корпусов с 꿀이 решетки, 꽉 찬 소비를 установке 저렇게 옆으로 однозначного 놓고 садика в пирамидках, 얘로 так, 털어서 чтобы 저렇게 пчелы 해고 спокойно разлетелись к 자기 северу. 집으로 가라 해갖고 저렇게 Не 해놓는 거. применяется ручное обметание пчел с рамок. Пчелы из отделенных корпусов, несмотря на опасения, 4단, 5단 이렇게 합니다. 꿀이 잘 들어오는데. а быстро возвращаются 근데 в село. 우리나라 벌처럼 개상의 벌이 꽉꽉 차진 않아요. 좀 엉성합니다. 엉성해. 여기서 왜 에어를 불질 않고 그냥 제절로 날아가라고 저러나. 부는 게 안 보이네. Пасека семьи Палов насчитывает около 6200 семей, размещенных на более чем 150 пасеках. На каждой из пасек находится по 40 семей, по 4 на одном поддоне. Расположение поддона в виде подковы позволяет максимально сократить путь между отдельными семьями и автомобилем. Время работы сокращается до минимума. 서랍처럼 돼 있네 저기는 장롱처럼. 그냥 저게 포개게 돼 있어요. 그냥 옆에 우리나라는 이동할 때 저렇게 하면은 벌통이 움직여서 가만히 야생 벌통이 저걸 본떠서 만든 거 아니에요. 야생 Пасеки 벌통이 расположены друг от друга через 3 километра 그 от 옆에 берега. 이렇게 플라스틱 Противоположный 홈을 куда плантации 저 люцерны, 하나 돌기가 клевера и 있어서 мирового 거기에 딱 рамса. 들어가게. Пасека отгорожена электрическим пастухом, питаемым от аккумулятора. Для восполнения энергии используются солнечные батареи. Такое ограждение защищает пчел от медведей, которые иногда уничтожают семьи на пасеках. 저기 하나씩 안 저기 하고 그냥 통째로 그냥 탁탁 쉽게 해버리는. 단상만 놔두고 이게 벌이 저기 사실은 엉성합니다. 저 안이 그렇게 저렇게 떼놨다가 производится осмотр 일부 семей. 자기 집으로 Пчеловод 가면은 готовится 그냥 к 벌 몇 마리 гнезду 붙은 채 матки. 그냥 가꾸는 거예요. При роении семьи ее подвергают соответствующим противоядовым процедурам. 있는데 나오나요? 안 나오고 그냥 있을 텐데. 그래도 거기는 새끼가 없어서 나오긴 나오죠. 다는 안 나와도. 그러니까 저렇게 하고서 그 벌통 앞에다 대고서 Зимний период здесь длится 그 до 에어로다 начала 분다니까. с конца сентября до начала апреля. Температуры в это время опускаются даже до минус 50 градусов по Цельсию. Работы на пасеках начинаются с апреля и длятся до половины сентября. 되게 그 В 격앙판을 апреле на 놓고 пасеке 하는데 выставляются те 격앙판이 семьи, 있다. которые зимовали в 중간에 помещениях 격앙판. с стабильной температурой и влажностью. 없는 것 같은데 영화관. Забота о пасеке в весенний период заключается в том, чтобы семья набралась силы до того, как зацветет яровой рапс и люцерна. Более ранние визитки используются для развития.
Каждый год в мае молодым маткам подрезается крыло. С наступлением июля, когда зацветает яровой рапс, начинается главный цветок, который длится до сентября. Главным 벌통도 источником нектара 그냥 является 지게차를 полярный 갖다 놓으니까 цианид 불규칙하게 ярового 놔요. рапса и плантации семян 뭐 красного 가서 клевера. 덮어주는 것도 아니고 Люцерна скашивается 그냥 несколько 6개, раз в 이쪽에 течение 3개, 뒤에 такого 3개 이렇게 해서 вегетационного 6개 정도씩. периода. Однако она Все гены. повторно зацветает в течение 10-14 дней после того, как была скошена, давая пчелам большое количество нектара. 아이 Тут также растут 넓잖아 белые и желтые 넓어. донники, а также много других медоносных растений. Следует добавить, что каждая обрабатываемая поле занимает 80 гектаров, а в радиусе полета пчел находится несколько таких плантаций. Поля скашиваются постепенно, что не приводит к перерывам во взятке, а только к перемене места взятка. При отсутствии проливных дождей в июле и августе, что здесь в принципе происходит регулярно, пчелы могут использовать огромное количество нектара. У пчел и пчеловодов, занимающихся пасеками, множество работы. После разгрузки всех корпусов суши с автомобиля и размещения их в пчелиных гнездах, на обратном пути пчеловоды забирают корпуса с медом. 얼무지하게 죽겠는데요, 저렇게 하면은. 축죠. Они отвозят 아, их в 벌 мастерскую, 애끼지도 где 않아. на следующий день 머리- выполняется центробежное сепарирование. Длительный интенсивный взяток предотвращает воровство между семьями и облегчает работу пчеловода. 그냥 갖다 벌 붙은 게 조금씩 있는 거 그냥 실어버리잖아. 막 집어 던져버리는 막. 원래는 저렇게 하고서 이 밑에서 손으로 움직여가면 하이브트나 그 틈이 생기면 에어로다 막 분다고. 그거 다이다 올려놓고. 저렇게 하고 쇼트는 흔들흔들해서 껴 죽는 놈, 그냥- 껴 죽는 놈, 물려 죽는 놈. 되게 저게 이제 야생 벌통 그 데이단트 벌통이라고 하는데 야생 벌통 규격과 거의 크기가 똑같습니다. 그래서 저기다 대개 보면 한 8매 정도 이렇게만 넣어가지고 그냥 하고 있어요. Привезенные с пасеки корпуса с сотами меда помещаются в обогреваемое складское помещение центробежного сепаратора. 되게 6개씩 싫더라고요. 6개. 벌레도 들어가겠다. 쥐도 들어가고 벌레도 들어가고 저렇게 하면 Потом соты переносятся в мастерскую. 잘 잡아야 되겠다. 맞습니다. 자, Тут происходит механическое распечатывание сот. 이게 배터리가 없네. 예? 배터리가 없어. 거기 마이크 없이? 안 돼. 안 켜져. Отделенные 자. рамки вкладываются в 5 70-сотовых недоводов. 저기 기계를 통과하면 깎아지는 것 같아요. 저 안에 지금 통과하면은 저기서 이렇게 깎아지는 겁니다. 그 안에서. 그 한번 뭐 이렇게 덮어진 거 있죠. 예? 예, 저기 통과해가. 개판이라는 게 예? 개판이요. 이게 소비도 저렇게 해서 수십 장씩 들어가요. 예? 총총총총 붙여서. 속이 망가질까봐 살살 나를 막 집어 던져버리네. 고심성이 없어.
통도 가보면 Корпуса с сушью после центробежного сепарирования 많이 길러는 사람들은 поддоны. 뭐 10,000통, 20,000통, 30,000통 이렇게 길러요. Отсюда они могут быть использованы для медосбора на пасеке или остаются до следующего сезона. 이제 대개 저렇게 실어놨다가 싣고 가서는 꿀이 꽉 찬 거를 한 2통 위에 거 내리고 그 아래 거 또 저 뜬 거를 갖다가 한 2통 정도 올려놓고 보편적으로 그런 식으로 합니다. 저 사람들은 그러니까 뭐 솔로 털고 뭐 이런 게 아니라 통째 그냥 하이브톨로 저 프로폴리스가 묻어서 잘 안 되니까 Отделенный мед 그냥 стекает в резервуар. 옆에 떼서 떼고 저 에어로다 불고 그러고서 다시 와서 꿀 뜨고 저렇게 가져가고. 떨어지는 거예요, 뭐예요? 그렇죠. 위에서 꿀 떠서 나오는 거죠. 아니면 엄청 지저분하더라고요. 밀 같은 게 같이 혼합되어 있으니까. 그리고 꿀가루는 저거를 저기 수분을 제거하고 가루로 파는 거예요? 시중에 나오는 꿀들은 우리나라 꿀 같은 거는 대다수 농축 과정을 거친다고 봐야 돼. 그 외국 보면은 꿀가루라 그래가지고 아, 그거는 분말을 별도로 만드는 거예요. 꿀에다가 다른 거를 좀 섞어가지고, 그냥 전혀 꿀만 하면 잘 안 돼. Перекачивается через систему нагреваемых горячей водой труб и попадает в центробежный сепаратор для воска. 아, 엄청 세게 돌아가지고 찬찬히 돌리는 좀 망가진다고. 아, 저거는 새끼가 하나도 없고, 또 여기서 우리가 재미를 얻은 거는 소비가 옆으로 저 벽을 쳐다보고 Отделенный воск 이렇게 돌으면 имеет 소비가 세게 돌리면 является 갈라지거든요. хорошим средством производства овощей. 근데 저렇게 소강대가 Сильно 아, утрамбованный, он хранится в бочках. Семья палок Вот не я. вытапливает воск. Суши заброс и Ну, продают вилла для как-то. овощины для следующего сезона. После отделения заброса сепарированный мед постепенно перекачивается в резервуар отстойника, где происходит стандартизация каждой 깔끔하진 гидратации 않네. меда. 파리. 거기도 파리가 꿀 있는데 단 거 좋아하니까. После взятия образцов господин Пала разливает 12-тонную дневную порцию меда в приготовленные бочки. Готовый продукт продают оптовым покупателям. 뚜껑이 열리는 거네. Канадский мед получает хорошие отзывы от торговцев во всем мире и продается по хорошей цене. 물에 있는 실내 색깔이. 한도나무가 금방 잡니다. 애국은 꿀이 굳는 꿀 때문에 그런지 모르지만은 저렇게 마개가 저 위 상판이 이렇게 오픈되어 있는 이런 도나무들을 많이 사용해. 우리나라는 그렇지 않은데. 이동하기가 번거롭지 않아요? 저게 잘못하면 열리죠. 근데 이동하기가 불편할 거 아닙니까, 저러면? 뭘 봉안에 이제. 아니. 아, 그게 전기가 있구만, 고리가. 예, 고리가 있어요. 이렇게 반 원위로 내가 거기다 끼고 조이면은 뚜껑이 안 열리게끔. 불지 않고서는 움직이려면 Przy trzecim, czwartym niedobraniu, gdy zaczynają się rabunki, При третьем, 아, 저기 четвертом 이제 에어로 보내. 여기는 아까 그냥 내려놓고 했는데 왜 안 넘어가요? 멈춰버렸어요. 다음 장 아마 넘어가는 것 같아요. 예. когда начинается пчелиное воровство, 저 на 이제 снятие пчел сот и 벌통을 срок 엎어놓고 установления пресса. 아래로 소비가 쏟아지지 않게 하고서 После снятия крыши и потолка 그래야 밑에 지고 корпус 움직이면은 устанавливается на стальной 그 подставке 소비가 잘 и переворачивается вверх 움직이니까 дном. Выдувание пчел из сот, соответственно подобранным потоком воздуха, значительно облегчает работу. przenosił się na auta, jeszcze
Разнесенные корпуса переносятся на автомобиль и плотно закрываются сверху, чтобы не вызывать воровства. 탈봉기 대신에 Пчелы выдуваются на траву ниже витка, 바닥에 쫙 깔릴 거예요. откуда они без проблем возвращаются к своим семьям. 다 빠지네. Этот способ отбора меда не вызывает раздражения у пчел и не увеличивает их гибель. После окончания медосбора корпуса попадают в мастерскую. 맨 아래 거는 탄산은 전체 보기만 해서 아이고. 애벌레가 없다는 얘기야. 새끼 약간 탄산의 맨 밑에 맨 아래가 크게 있구만. 소리가 안 빠지게. 이런 나라들은 유럽도 그렇고 밑에 단상은 육아실로 쓰기 때문에 꿀을 뜨질 않아요. 그래서 육아실의 소비가 우리나라 거 저 위에 꿀 뜨는 소비보다 더 아래로 다 길습니다. 한 6cm 내지 8cm인가 더 길어요. 밑에는 꿀을 안 따는 안 뜨죠. 예. 그러니까 그놈이 다 꿀 찬다면 무거워서 소비가 휘고 그럴 때는 그렇게 안 해요. 탈봉하는 것보다 더 탈봉기 쓰는 것보다 더 힘들 것 같은데요. 원래 희생이 어느 정도 감소하면은 벌이 더 많이 죽을 것 같다고? 예. 근데 효과는 탈봉기 쓰는 것보다 저렇게 하는 게 훨씬 좋을 것 같은데요. 컴프레셔를 이용해가지고 저거 못도 괜찮을 것 같은데. 컴퓨테이션도 아니고 제가 보니까 그거 저기 그거 하기는 이렇게 들어가는 게 Co pewien czas pasieki są przewożone na nowe miejsce. Время от времени пасеки перевозятся на новые места. Wykorzystuje się wózek Для их загрузки и разгрузки используется вилочный погрузчик. Pasieczyska odbywa się w godzinach wieczornych. Перевозка пчел на новую пасечную усадьбу происходит в вечерние часы. Rodziny mają otwarte wylotki w czasie transportu. Литки открыты на время перевозки. Dniowej pasieki Время загрузки пасеки на 40 ульев составляет не более 20 минут. z rozładunkiem rodzin. Столько же длится и разгрузка семей. Halek wykorzystuje się Для
выравнивания устанавливаемых поддонов используются камни. Их подкладывают на неровных территориях. Na kilku pasieczyskach znajdują się rozstawione uliki z układami. На нескольких пасечных усадьбах находятся ульи с отводками, nowych matek, так называемые нуклеусы. odnowy i powiększania. Они являются основой производства новых маток и семей, предназначенных для восполнения и увеличения пасеки. На одной пасечной усадьбе может находиться до нескольких сотен нуклеусов. Они готовятся в конце июня, давая одну рамку с расплодом, с облепившими пчелами, рамку корма и неосемененную матку. W sierpniu Развитие отводка продолжается до осени. z najsilniejszych rodzin pszczoły В августе, период последнего медосбора, выдувание пчелы из самых сильных семей предназначено для усиления отводков. składy В нуклеус досыпается по 1 литру пчел. Отводки после подкармливания транспортируются на ферму и зимуют в помещениях с автоматически регулируемой температурой и вентиляцией. odkładu do głównego Из перезимовавшего шестирамочного отводка образуются полноценные семьи. obsiadają od 3 do 5 За сезон пчелы охватывают от 3 до 5 корпусов. września zakarmia się rodziny na zimę. В начале сентября семьи подкармливаются на зиму. Płynnego cukru Кормление семей происходит с помощью жидкого сахара, поставляемого прямо с сахарного завода на ферму цистернами по 25 тысяч литров каждая. składy wyposażone są w podkarmiaczki powałkowe, Ульи и отводки оснащены откидными кормушками объемом 5 литров для отводков и 10 литров для семей. podkarmiaczki wykonane są z drewna i sklejki, a od wewnątrz wywożone Кормушки изготовлены из древесины и фанеры, с внутренней стороны пропитаны воском. do ocieplania rodzin Примерно 1/3 семей зимует на пасечной усадьбе. używa się dopiero około Для утепления семей применяются чехлы, которые снимают около 20 мая. 이거는 국내도 일부 뭐 야생 같은 데 나오기도 했는데 저기 큰 네모진 게 다 사양액 통이에요. 벌통에다 올려놓고 벌이 가운데 이렇게 뭐가 맥혀 있는데 그걸 올라가서 양쪽에 가서 사양액을 물어보니까 빠져 죽질 않죠. 우리 사양기가 자꾸. Пасеки осуществляется работниками фермы в октябре и апреле. Период зимы – это свободное от работы время. Владельцы и их сотрудники выезжают на заслуженный отдых. Пчелы остаются до весны. Во время нашего пребывания в семье Палов мы воспользовались возможностью посетить других пчеловодов, которые занимаются пчеловодством по соседству. pasieka ta prowadzona Мы направились в гости к семье Тегард. Эта пасека ведется двухматочной системой содержания. każda z nich Она состоит из 3500 пчелиных семей. odgodowej. В каждой из них по 2 матки, отделенных отгораживающей сеткой. Привезенные с пасеки корпуса с медом разгружаются с помощью вилочного погрузчика. 소비 들어올리는 거예요. 이렇게 한 번에. Рамки из корпусов вынимаются специальным гидравлическим дрейфером. 자, 저게 밑으로 내려가면 바리깡처럼 깎는 겁니다. 예. 그러다 보니까 막 소비가 깨끗하게 뭐 이렇게. 위에 이제 소강대에 있는 밀랍하고 뭐 프로폴리스 이런 거만 지금 저 사람이 긁는 거 제거하는 거죠. Topieniu trafiają do miodarki wirującej plasty w pionie. После 자, распечатывания 이제 они 무거우니까 попадают в 처음에 медобой, 사람이 좀 где 돌려주고 сепарируются вертикальным 모다가 положением. Линии 저거- сепараторов, которые мы увидели, имеют различные технические решения, но их объединяет максимальная простота конструкций и высокая скорость работы, что позволяет увеличить количество сепарированного меда и обслужить максимальное количество семей. 예, 아니 10,000통, 20,000통 길르려면은 저 정도 해야. 좀 쉽게 해본 것 같아요. 저런 밀도기계 한 대가 한 1억씩 갑니다. 8천만 내지 1억 2천만 원.
Tegery prowadzą również 오가닉이네, 오가닉. Alberta zakład Семья Тегар также руководит самым большим в провинции Альберта предприятием по переработке воска. Они перерабатывают воск на заказ для профессиональных пчеловодов. dostarczając plasty Большинство из них используют эту возможность, поставляя пласты суши в полном объеме. którą wymiennie lub Семья Тегар также производит вощину, которую они обменивают или поставляют за оплату взамен за сушь и воск. się tu ponad 100 ton wosku. В зимний период здесь перерабатывают более 100 тонн воска. Od państwa Tegartów udaliśmy się do Peruwiańczyka prowadzącego От семьи Тегар мы отправились к перуанцу, у которого пасека на 2500 ульев. pana i uproszczona do Большинство работ здесь также механизированы и упрощены до минимума. łatwo jest zakupić i efektywnie На таких больших пасеках легко купить и эффективно использовать дорогое оборудование для получения продуктов пчеловодства. 제 유충이나 봉충이 없으니까 저렇게 세게 돌리는 거예요. 그리고 농도가 좋기 때문에 회전을 속도를 내지 않으면 꿀이 안 빠져요. 저 움직이잖아요. 바리깡처럼. 그게 뭐 한 0.5mm나 뭐 참 5mm나 요 정도 1cm 미만에서 아마 움직일 거예요. kolejna zbierana pasieka prowadzona jest już od 25 lat przez Следующая пасека, куда мы отправились, уже 25 лет находится под руководством нынешнего владельца, который получил ее в наследство от отца, а тот, в свою очередь, от дедушки. Она также оснащена современным оборудованием. Заслуживает внимания червячный конвейер для транспортировки меда с забрусом из медогонок в центробежный сепаратор забрусов. Podczas naszego pobytu w Kanadzie spotkaliśmy się również z pochodzącym z Polski panem Во время нашего пребывания в Канаде мы встретились также с выходцем из Польши, господином Кшиштофом Альхарком, который имеет более 2000 пчелиных семей. Господин Кшиштоф, кроме продажи меда в бочках, дополнительно разливает мед в маленькие 500-граммовые упаковки. В разгар сезона пчеловоду помогают родители. Yeah, you can crank them. This is just a crank, but it works pretty good. You put them through here, and it just keeps feeding them on the tray. And when you've got enough down there, then you use this jig here to grab 14 of the honey. So you're gonna cook them. One of those beekeepers they use with
self-contained, the whole unit. So they go down like this, right? You got the frames on here. Once it gets in there, and it just pushes it out on the tray. You put the next one down. Właściciele mniejszych pasiek posiadają 밀도 옆에 호스가 보이죠. 그게 Меньшие пасеки 스팀이 также имеют автоматизированные 아마 миниатюрные линии для 뜨거운 сбора 물이나 воды. 스팀이 Даже 돈다고 если они 보시면 돼요. профессионально работают в другой отрасли, а ведение пасеки считают дополнительным источником дохода. produkować medy sekcyjne. На 저거는 маленьких 소밀이라고 пасеках 해서 можно 우리 производить 저 секционные 도시락 같은 거 цена 쌓는 거 продажи 있죠. которого выше. 저 내가 하나 사왔는데 Pasiekę Piotr 그런 거에다가 На 이제 обратном пути мы навестили 벌집 пасеку 모양을 Петра 육각형을 и 해갖고 Марии 거기다가 в Ванкувере. 집회에서 Защита 소밀을 большой 생산하는 пасека 겁니다. в Канаде считается хобби. w okolicach miast znajduje się wiele takich pasiek. Вокруг городов находится много таких пасек, которые служат для владельцев местом выезда на природу. Jeszcze kilka lat temu pszczoły jesienią były zagazowane. Еще несколько лет тому назад осенью пчелы закуривались газами, а на их место весной привозились новые из США, производящие до 150 кг меда за сезон. 2007 roku obowiązuje С 1987 года действует запрет на ввоз пчел из США в связи с увеличением численности заболеваний. pakietów z Nowej Zelandii. Однако разрешен ввоз маток и пакетов из Новой Зеландии, Гавайев и Австралии. Pszczelarzy do zimowania pasiek. Такие действия вынудили пчеловодов оставлять пасеки на зимовку. Są zaledwie 5. В среднем за зиму пчеловоды теряют всего лишь 5% семей. 큰거 안 넣었어요? 여기? 따로? Istnieje wiele czynników wpływających na sytuację gospodarczą Существует Kanady. много факторов, влияющих на экономическую ситуацию Канады, что делает ее одним из наиболее развитых государств в мире. Powodujące В zahamowanie истории Канады не было ситуаций, которые бы тормозили экономическое развитие государства. umożliwiają uprawę Природные условия Канады дают возможность выращивать зерновые на огромных территориях. na zaliczenie Kanady Эти условия позволяют отнести Канаду к группе богатых стран с высокоразвитой промышленностью. rolnictwa jest farma Примером такого развития сельского хозяйства является ферма соседей семьи Пал, оснащенная самым современным в мире сельскохозяйственным оборудованием. W czasie naszej podróży odwiedziliśmy również sklepy ze sprzętem За pszczelarskim время нашего путешествия мы также посетили магазины с пчеловодческими товарами и продуктами пчеловодства. i zaskakuje ciekawymi rozwiązaniami. Предложения очень разнообразны и удивляют интересными решениями форм и разновидностей упаковок. Produktów pszczelich w sklepach Эстетика и размещение продуктов пчеловодства в магазинах склоняют к покупкам.
자기네 생산한 제품들이라고 배웠죠. 매장에 이제 파는 거. 밀랍초도 있고. 우리나라에 저런 매장이 어디 없나요? 자, 여기는 저 관상용으로 벌을 길르는 거죠. 통로로 겨댕기는 거. 출입구로부터 뭐 1m, 2m 떨어져도 잘 다닙니다. 자, 저 군용 위로 올라가서 위에 뚜껑 덮은 옆으로 내려와서 빠져 죽지 않고 가져가는 겁니다. 예. 뭐 한 마리씩 들어가요, 한 마리. 뭐 닷대짜리도 있고, 서너 대짜리도 있고. W drodze powrotnej zwiedziliśmy również Vancouver. На обратном пути мы также посетили Ванкувер. Мы вспомнили конгресс Эпимонди в 1999 뉴질랜드에 가도 году. 아주 양봉 전문 매장이 있어요. Погуляли по 여러 городу. 가지 꿀뿐이 아니라 여러 가지 연관된 어떤 Развитие пчеловодства в 제품을 Канаде, 만들어서 высокая 팔고 производительность пасек – это не только заслуга климата, но также прекрасной организации управления, тяжелого добросовестного труда и глубоких знаний, которые ведут к успеху, дают чувство профессионального удовлетворения от выполненной работы. Это должно мобилизировать нас, пчеловодов, к работе над нашим пчеловодством и его прогрессом в дальнейшем. Dziękujemy Państwu Jolancie i Tadeuszowi Palom za poświęcenie nam tak cennego czasu, zwłaszcza w pełni sezonu pasiecznego. Jesteśmy z dużym uznaniem i szacunkiem dla tego, co osiągnęli w dziedzinie pszczelarstwa. Życzymy, aby marzenie 10 000 rodzin pszczelich stało się faktem. Zmobilizowali nas do solidniejszej pracy i większego wysiłku. Dziękujemy również Państwu Elżbiecie i Piotrowi Maryniakom za pomoc i 아마 towarzystwo 자기네 가족 식구들인 것 na 같아요. terenach Kanady. Byliście wspaniałymi przewodnikami po drugim końcu świata. 자, 요거 분봉 나오는 이런 장면입니다. 나갈 때는 배에다가 꿀을 가득히 몰고서 마구 그냥 누가 붙잡을까 무섭게 그냥 튀어. 네, 막 나오죠. 근데 어떻게 저렇게 또 절반 정도씩 딱 나눠져요. 다 나오면 큰일 나죠. 개미 같은 게 공격을 했을 때는 다 나갑니다. 나갈 수 있는 대로. 못 날르는 거 빼놓고. За несколько дней перед выходом молодых старая матка покидает улиток
Деление становится возможным и подвергая опасности будущей семьи благодаря рождению новой матки. 아, 이 토양살충제 가깝게 많이 피면 벌이 죽어요. 잘못하면. Когда семья теряет родоначальницу, пчелы начинают 나중에 выращивать 한번 новых, источники 지난번에 рабочих 어디 мест. 가니까 어느 На этом принципе 그런 토양 살충제인데 промышленные способы 어느 약을 이렇게 주변에다 치면은 개미가 접근할 때 상당히 좋다 해서 내가 하나 사진을 찍어 왔는데 저번에 어디 가위 갔다가 всегда следует начинать с отбора 타자라고 родителей, 그러면 개미인데 которые 토양 наследуют 수제를 뿌려놓으면 большинство 다 признаков. 죽거든요. 예? Нужно помнить, что наследственность трудней влияет на 오늘 качество 돼버리더라고요, потомства в той же степени, что и наследственность матки. 토파즈? Поэтому необходимо 파즈인가? уделять 하여튼 должное 뭐 внимание 내가 사진 получению 찍었는데 большого 한번 количества половозрелых самцов. Бесспорно, что для племенной работы природа не 여기서는 이제 왕량성 하는 거, 뭐 이충하는 거 이런 장면들이 나옵니다. 자세히 보시면. Главным селекционным признаком является высокая продуктивность, сохраняющаяся в течение ряда лет при жизни одной матки, и большая сила семей на протяжении всего сезона. 열대짱 될 것 같은데. Существенное значение имеет устойчивость пчел к заболеваниям. 벌통이 내가 옛날에 70년대 벌 배울 때 16매상을 해봤거든요. 근데 이 매수가 길으면은 어떤 문제가 오면은 가운데가 나무가 이렇게 벌어지면은 Некоторые 소뚜껑이 специалисты по определению 소단위로 들어가는 지금 소비가 아래로 빠져요. пчеловода 잘못하면. пчеловода. 그래서 Например, 그때 애비동이로다가 запах, 한 2cm 두께로다가 이렇게 짰었는데 저거는 왜 저렇게 저기 되는 거예요? 조그만 거 뭐예요? 저거요. Или еще один 벌 принцип. 이동 Определение 팔아먹는 거 способности. 파운드 벌이라고 해서. В самый центр гнезда помещают фрагмент замороженного печатного 자, 소비가 우리 거부터 길잖아요. 예? 한 6cm나 이렇게 길어요. 6cm는 8cm, 6cm. 안성 공장에 내가 하나 갖다 놓은 게 있는데 Nettoyage effectué par les abeilles. Celui-ci doit être total au bout de 48 heures environ. 봉충 아주 때깔은 좋네. стимулирующее 물 주는 거예요, кормление. 뭘. 사양 주는 거죠, 사양. В выводе маток. Оно способствует быстрому развитию семей, 사양액을 조금씩 주는 оптимальные 거예요. условия для воспитания 지금 화분떡 личности. 주는 거고 Les méthodes nécessaires. 화분은 뭐 우리네 주는 거보다 외국인 적게 주더라고. 적게 줘. 뉴질랜드도 가보니까 빵떡이라고 해서 요만하게 해서 얇게 해서 좀 주더라고. Сейчас мы находимся рядом с семьей-воспитательницей, которая будет использоваться для получения маточника. Улей имеет две части, разделенные перегородкой с окном из разделительной решетки. В отделении меньшего размера будут размещаться мисочки с личинками, а в другой находится матка. Ящик на переднем плане – это стартер, где происходит прием личинок. Чтобы вывод маток удался, нужно обеспечить пчел 특히 2매 Здесь 정도 들어가게 поставили 저런 на 교미상들이 полку 있어요. и одну пустую раму. Она служит для размещения сиропа. Пчел в стартер стряхиваем с рамок открытого расплода. Дело в том, что на них находится наибольшее количество молодых особей, которые необходимы для выделения нужного количества маточного молочка. 아예 찾아보지도 않네 그냥. Рамки с молодым расплодом помещаем в безматочную часть семьи воспитательницы. В результате в этой части ульи скапливается максимальное количество пчел-кормилец. В центре оставляем пространство для прививочных рамок, 보강해 주는 которые 거네요. будут помещены туда через сутки. 벌을 일꾼들 집 보강해 주는. Для формирования стартера используем примерно 2 килограмма пчел. Затем закрываем его и переносим в темное прохладное место. Через 2-3 часа он будет готов принять прививочные рамки. Не забываем кормить. Перед прививкой мисочки поливаем сиропом и помещаем на несколько часов в сильную семью.
Пчелы чистят их и вносят феромоны, биологически активный запах 이게 улицы. 이게 한 줄에 한 15개 정도, 저 정도면 아마 그렇게 позволяет 붙었을 것 мужчинам 같으네요. облегчить 요한걸 принятие 만드는 거 лечения. 아니에요? 예, 예. 왕환. 아닌데 저기다 이제 사양액을 넣어서 벌이다 넣으면은 저 안을 깨끗하게 빨리 청소를 합니다. Сейчас мы стоим рядом 예. с ледяной 근데 средой, 뭐 с которой 그냥 берутся 이 лечебные предприятия. 수돗물 수압 세게 해서 Ограниченном 호스로다 이렇게 우리가 닦아도 돼요. сократить складку и сохранить ее в течение длительного времени. Рамку с личинками для вывода маток 안에 내용은 벌이 착봉이 안 좋아서 좋은 편 아니네. переносим выбранных личинок в мисочки, куда 지난번에 한번 이충하는 거 시험해봤죠 우리가. молочко. 예, 저거는 쇠로 된 이충침입니다. 옛날에 우리도 이제 우산대를 줄로 갈아서 저렇게 만들어 썼다든지. 근데 이제 대나무로 깎아서 써도 잘 됩니다. 대나무로. 대나무 겉 표면을 남겨놓고 안쪽을 깎아서 쓰고, 그래서 마지막에 구부리는 부위는 철사를 불달여서, 그리고 약간 침이나 물을 발라서 살짝 구부리면 잘 구부러져요. 자, 이거 뭐 유충이 지금 크고 있는 장면이죠. 자, 이충 침으로 저 유충을 뜬 겁니다. 왕대에다 넣으려고. 저 확대해서 그렇지 아주 적은 거 보일랑 말랑 하는 정도를. 저게 저 등 쪽을 떠야 잘 떠져요. 등 쪽, 구부러진 쪽에. 예. Планку с мисочками держим в левой руке, а правой производим прививку. Личинку осторожно вынимаем из ячейки и опускаем в мисочку, слегка придавливая шпатель к донышку. 아, 우리 다 실패했습니다. 저거 이충하는. Личинка сползает 다 вниз по 실패했어요. шпателю 숙달이 돼야 на 돼요. дне. 예. Прививочный рамки помещаем в стартер без дыма. Вместо окуривания пчел опрыскиваем 근데 водой. 우리보다는 저렇게 하는 건 안 맞아요. 왕을 키우려면은 사실 이 벌이 아주 좋은 데서 길러야 왕대가 싫어거든요. 저렇게 벌 조금 갖다 놓고 저기서 여러 왕들을 기르는 것은 그렇게 바람직한 거 아니에요. 내가 봐서. 왕대가 시원찮다고. В стартере приходится 2 рамки с пергой. Стартер наконец закрываем и даем 브로일러리가 많이 кормушку с 들어있겠네요. 50% сахарным сиропом. 고환이 틀 안에 있죠. 새끼 먹고 자라라고. 전 벌이 아주 적은 데서 더군다나 2틀 넣으면은 И формирование стартера. 한 70개, 80개 정도 될 것 같은데 приносит пулю семьи воспитательницы. 벌 숫자에 비해서 왕대가 많은 거지. Немного дыма, безматочное отделение. Puis celui-ci est ouvert à son Nous sommes actuellement Прививочные рамки помещаем в заранее подготовленное пространство. 15매상, 14매상 되겠네. préalablement préparés à cette époque. 아까 무왕 상태에서 이충 해놨다가 이쪽으로 옮기는 것 같아. 저기 여왕이 있으면 긁어내지 않나요? 여왕이 이 통에는 없다고 봐야지. 무왕 상태로. 없다고 봐야죠. 예. Voici le deuxième cas de barrette introduite. Puis le reste des abeilles est secoué sur le buffet. В ящике еще остались пчелы, стряхиваем их на верхние планки рамок. Перед тем, как закончить, не забудем про кормление. Это очень важно, чтобы операция удалась. 저렇게 아무데나 물을 주면 알아서 먹나 봐요. Окрашивание рамок 예, значительно 빨아먹죠. уменьшает 물라기보다는 저 설탕물 рамки 같아요. красного цвета для молодого расплода, белый 저기 하면 перги, 끈끈할 것 같아요. зеленый 씹어버릴 것 прививочные 같아요. рамки. 예, 다 빨아가면 괜찮아요. 빨아가기 전까지는 그런데.
Прошло 4 дня после прививки. На этой стадии личинки заканчивают свой рост, поэтому именно сейчас мы проводим последнее кормление. Également au dernier nourrisson. Прошло 11 дней. Матки готовы выйти из маточек. Настало время их изолировать. Если этого не сделать, то первая же вышедшая матка уничтожит остальных при помощи пчел всего за несколько минут. En attendant leur utilisation par l'apiculteur, chaque cellule est introduite. 여왕벌이 옆을 안에서 싹 저 이빨로 오리고 나서 밀고서 나옵니다. Маточники заключаем в небольшие 일벌도 마찬가지고 수펄도 마찬가지고 똑같은 방법으로 나와요. 나올 때. 4 градуса Цельсия. 자, 저거는 왕대 보호롱인데 왕대를 하나씩 넣어가지고 인큐베이터처럼 Сделан из бывшего 온도 볼통 안에 온도와 습도를 맞춰줘서 저기서 출방하도록 하는 거죠. регулятор ее 나와서는 다른 데로 못 가고 необходимой влажности. 저렇게 운반을 한다든지 탄다든지 그럴 수 있어요. Сейчас мы представим вам один из методов заселения нуклеуса. 부학이네요, 계란으로. 네. Помещены зрелые маточники или матки в клеточках. Для этой операции необходим следующий инвентарь. Специальные надставки, каждая содержит по 6 фиксированных рамок с натянутой сеткой, чтобы пчелы могли зацепиться. Можно также использовать рамки с сушью, но они более хрупкие в обращении. Коллектор, который состоит из 2 частей. Пластмассовый 이거는 파운드 벌을 담을 때 벌만 털어서 담는 상자입니다. 저기다 저 벌을 털어서 아래로 내려가면은 그 아래 벌만 모이면은 나중에 그걸 아래 저 군형 있는 대로 따라서 그 철망이로 만든 파운드 상자에다 넣는다든지 아니면 다른 벌통에다 넣는다든지 뭐 호주나 이런 데서 미국에서 파운드 벌을 팔 때 저런 식으로 하죠. Рамки, которые находятся внутри, фиксируются специальными разделителями, не позволяющими им двигаться. Эта коробка может содержать до 8 кг пчел и позволяет избежать их гибели во время транспортировки. 저도 소비를 놀지 말라고 뭐 고정시키기 위해서 저렇게 하는 거죠. 그러니까 옆대가 위아래가 똑같다 보니까 그래요. 그 아까 밀도가 세차장에 쓰는 그런 식으로 하다 보니까. Для сбора пчел нужно 저건 이제 выбирать сильные 화분을 семена. 저렇게 밑에서 Для этого 받습니다. 밑에. обножки в пыльцу 우리 아래 앞에다 대갖고 앞에서 그냥 꺼내는데 얘들은 통 밑에가 전체 Снимаем крышку с улья и убираем магазинную надставку, если она содержит напрыск. Если она пуста, ее можно использовать для сбора пчел. 위에 우리는 천으로 개포를 쓰지만 다른 나라들은 거의 천으로 개포를 안 씁니다. Между магазином и гнездовым корпусом помещаем разделительную решетку, которая не позволяет маткам и трутням проникнуть в надставку. Крышку улья
щель, где 우리나라 удалили несколько дыма. 통에 들어있는 밀집된 이런 벌 상태보다 외국이 보편적으로 Того, что 엉성해요. вводились в 엉성. магазин, одновременно производим окуривание и постукивание по улью специально приготовленной деревяшкой. Эта операция длится 1-2 минуты, что позволяет подготовить сразу 3-4 семьи. Ко времени обработки 4-го улья 이것도 팔매 들어있어요. 팔매. подниматься в надставку. В этот момент в магазине может находиться до 2 우리나라는 килограммов 저렇게 пчел. 기업적으로 하는 데는 없어요? 그렇게 할 수가 없죠. 장소도 없고. 저거는 이제 밑에 여왕벌이 있고 일벌이 있는 거를 위로 올라가게 만드는 거예요. 매우게 해서 아래에서 위로 올라가게. 그러면 이제 중간에 격앙판이 있기 때문에 왕은 못 올라가고 일벌만 올라가잖아요. 그럼 그 일벌만 저 상자에다 이제 갖다 터는 거죠. 예. 그러면 여왕벌을 일부러 찾아가며 털 필요도 없이. 그 막 투디려가면서 밑에서 연기해서 매우니까 빨리 위로 도망가라. 해갖고. Магазин осторожно переносим на конус коллектора, в который падают пчелы после 2-3-кратного встряхивания. 탁탁 쳐요 저렇게. 막 불려도 죽겠네. 벌도 많이 죽는다고 해요. 저걸 이제 흔들어 가지고 아래로 들어가게 하지. 너무 무성의하게 하는데. Выстроив 벌을 별로 아끼지 않는 것 같죠. данные об общем весе пчел. 자, 저번에 이제 저울입니다. 들으면은 몇 킬로, 몇 그램. 예, 여기다 올려놓기 하기가 번거로우니까 이제 저런 거를 하루에 꿀이 얼마 들었나 할 때 저런 거로 또 들어서 체크를 하기도 하고. Закрываем ящик как можно скорее. 그냥 막 눌러 죽기고. 곡식 취급하듯이 하네. Пчелы собраны и могут быть использованы для заселения нуклеуса. Чтобы ускорить работу, ульи выстроены в ряд. Первым делом заполняем кормушки сиропом. Для этого показа мы сознательно 왕만 전문으로 만들어 파는 이런 업체들은 저렇게 소비를 몇 장씩 넣어서 기르면은 얼마 못 기르기 때문에 벌 한 300마리나 이 정도만 들어가게 조그만 교미성을 만들어서 그런 제품이 있어요. 이번에도 출품돼 있더만 그런 거를 가지고서 이제 왕을 만들죠.